А тебе вообще нормально сидеть? А тебе там нормально лежать? Только не делай так, пожалуйста, потому что ты меня сейчас сломаешь. А им там нормально сидеть? Ты решила сломать это все человечество своими вопросами? Типа, ну там, например, всю Россию, может, весь мир, может, вообще, в принципе, всю планету. Ну, или же, может быть, как минимум, весь Смоленск, который является нашим родным городом, а страна Россия, которая является нашей родной страной. И, короче, я ничего не понимаю. И почему у Криса нет никнейма? И тебе нормально вообще так стоять?